Короче, приболела мы трошечки. Что Стивен, что я. А учиться ж все равно надо, что ж, грош заплачу, не треба ехать вчиться. Поехала, повчилась, еле высадила те уроки. Все равно я самая активная. Вот я уставшая, приболевшая, но а я самая активная. Че так? У нас новый мальчик в классе, из Гаити, Гаити. We have new student from Гаити. Хайти, он говорит Хайти. Хайти, Хайти, yes. А я такая сообразила, что Хайти это Гаити. Я такая думаю, где это Гаити? Были мы на вашем Гаити, помните, вот кто-то и сказал, попугаю, то говорил в мультике. Да что это Гаити? А это оказывается Доминикан... это не Доминиканская Республика. Same, same island. Same island, yes. Ой. И я в него спрашиваю, у него такое же имя, у него такая красивая Какой-то франческ, вот такая так. Франц, франческ, так звучит. Такой... Это молоденький хлопчик, чернокожий, очень симпатичный, и очень такой мне он показался приятный. Вот. Говорю, я была говорю, в Доминикане, в твоих соседей. А я знаю, что они друг друга ненавидят. Вот эти гаитяне и доминиканцы. Ну, не так, что друг друга, а гаитяне недолюбливают доминиканцев. Потому что доминиканцы живут лучше. А что, а что живут лучше доминиканцы? Потому что к ним пришла очень плохая американская демократия, которую все ненавидят. Пришла демократия и, значит, расстроила там свои гостиницы, свои всякие рестораны, бизнесы, резолты, ну, в смысле, курорты. И доминиканцы начали зарабатывать деньги и начали хорошо жить. А гаитяне, по-моему, остались с коммуняками. И они, соответственно, ну, короче, у них беднота. Я, кстати, пацанчик вырвался, интересно, оттуда, с этого Гаити. Как-то что он вырвался. Надо будет с ним разбалакаться хлопчик молоденький специально говорю молоденький будто там сейчас это начинает фантазировать на всякие темы у кого еще эстрогены чуть-чуть скачут то они начинают фантазии включать то я так прокомментирую заранее говорю молоденький не то, что сына я, наверное, внуки бы не годится. Мясо позастревало. Что хотела сказать? А, короче, я еле отучилась. Вот, а Стивен говорит, поехали в вот этот Texas Road House. Поживем мясо. И я подумала, на наши больные организмы, ну, мясо очень хорошо. Боже, я опять буду хвалить говядину. Куча витаминов. Иммунитет поднимается, сразу все работает свинина не такая хороша в плане питательности. Что она жирная? Ну, вкусная. Я люблю свинину. Я украинка, я люблю свинину. Но говядина, конечно, бьет все рекорды. По питательности, по полезности, по всяким микроэлементам. Очень хорошо для организма. Кусок мяса с неделю можешь сидеть на всяких диетах, какие там ты хочешь. Выпробовать свои организмы. Там, это, голоднуть пару дней поесть салатики и в смысле без ущерба для твоего, для твоего организма. Но тебе не ущерб, если ты пожрала, съела кусок классного мяса красного. Витамины получила и сиди, худай свои дефициты. Бо я тут рассказала, а меня не все поняли и там мне писали. Я имела в виду это. Чего я так разговариваю, я куда-то ебанута? Потому что, девочки, я ну, поела ж мясо в этом и выпила бутылочку пивка. И, воно, на невыспанный организм, уставший так и дало. М -м -м. А пиздеть хочется. Вы надо сделать контент. Ж Женщины, ну я вас очень прошу. Ну не слухайте. Не, ну я, я не знаю уже, как объяснить. Я извиняюсь. Ну я, ну, я люблю ставить словцо. Опять пишут. Женщина, он прямо, я шла их поставила, она так корректно, так все объяснила, что мне так нравится тебя смотреть, такая хорошая женщина. Но говорит, я не могу слушать вот, сзади маты мои прорывающиеся. Говорит, пожалуйста, запикай их, я так хочу тебя смотреть. А вот это вот, я понимаю такие женщины. Я сама не люблю маты, и меня мне режет слух, когда маты вот ну такие, ну не знаю, бывает меня, ну реже мне слухов особенно когда они очень частые из такого рта неприлично вырываются. Блин, я схватила это судорога а тут сколько. Аж пришлось выключить. Очень больно. Вот так как бы на спортзале было судорога хватало. А это сейчас. Потому что мясо обожалось. Да не, серьезно, очень больно было. прям. Ну, этот, шелыхнуться, а мы в дороге, это что то, что опять хватает. Потому что ты можешь встать походить. А я сижу и выйти не могу. Стоит забыла, что балакала. И что? и все. И завтра воскресенье выходной, и не что рубить. Буду просто. Стивен буду монтировать свое так, кино. Не, слышишь, как баба пишет, что значит, если Стивен разрешит? ну я сказала, что если он разрешит, то я покажу вам закину. Это, это значит, что это его личный фильм. Ну, он, вы что, не понимаете, что человек может там как-то сомневаться, что там у него не получилось, а он там, да не, не надо, чтобы там это видели. Вы что, какие Тупить, что? Я никому ничего не обязан. Если скажешь, что нет, мне не понравилось то, что я снял. Я не хочу, чтобы это люди видели и оценивали, тем более такие курки, как ты, то, что написала. Я не буду показывать. Я, если он скажу, о, мне хорошо получилось, не понравилась моя работа, можешь показать ее публике. Да-да, я покажу. Гандоны пишут. Это уже не пипетка, это гандон, что написала. Кажу, подписывайтесь на мой канал в YouTube. А кто там. Ой, сорбаты пчихаем. А кто типа, и шо, чтобы давиться, как ты и А другая комментирует, ага, еще и пипетками обзывает. <соц 'я> так а че? Откуда вы знаете, что я вас обозвала? <соц> я> Женки, ну от... откуда ты знаешь, что я тебя обозвала, пипетка? А значит, ты знаешь, что ты пипетка. Все, значит, верно. Мне нравится, когда человек э, дивится видео и просто воспринимает меня. Ну, такие редко. если у меня такая одна женщина на Ютубе. Я вообще обожаю комментарии. Вот она... Вот так будто бы, знаете... Вот... Как можем, приняла меня какая-то... Это не то, что она там думает, ну, приму ее какая-то... Она... Эта женщина просто не задумывается над тем. Матюкаюсь я, не матюкаюсь. Что я сказала там не так. Она никогда не осуждает. Не потому, что она, ну, думает, я не буду в комментариях осуждать. Я прям... Я чувствую, что... вот я эту женщину чувствую. Александра ее зовут. Она просто ну, воспринимает, как, ну вот как человек, ну такая, и. то что я ей не могу выразиться. Просто смотрит человек, вот я чувствую, что мы с ней, ну не то что родные души, так нельзя говорить, какие-то мышь разные, но мы с ней на одной волне, вот, вот так выражение. Что я с ней на одной волне. И этот человек со мной на одной волне. Вот я люблю такого зрителя. Что не научает. Валя. Вот эта женщина, что это перекладачка белорусская. Она же 23 года не была на родине. И она соскучилась. И поэтому она с тобой балакала. А ты могла бы сказать ей. Я не хочу балакать. Ну, какой-то такой комментарий. Она же не просто вопросы задавала. Я ж ну, как... Это была просто, знаете, такая женская такая неприязнь или нет неприязнь. Не Она просто спросила, сколько я лет в Америке, три года, и сразу следует вопрос, кем вы работаете? В никем не работаю. Я вышла, я сказала, я приехала замуж уходить, вышла замуж и я нигде не работаю, и сразу у женщины. А я вот тут 23 года. Ну, вам же легко тут все далось. У вас же ж муж. Вот так вот. Ну, она не так прямо в прямую, но вот такие вот. тудым сюды Это выражение лица и выводы она сделала. И и что я, что должна была ей сказать? Ой, да вы же соскучились, 23 года уже не, не, с кем не, балакали, то я буду слухать вашу хуйню, да? Конечно, я ну, тактично взяла просто, где-то умолчала, где-то отвернула, сделала вид, что не услышала, да и все. Чего вы думаете, я тупа жду вашего завета, как мне с людьми было что это я такая зла? Вроде в ПВВ была, должна быть добрая ну это сейчас просто Это знаете что, это потому что я не выспалась. Когда не выспалась, такая какая-то... Все остро воспринимается и так быстро кручится себя так все. Ну, поэтому да, это у всех так. Темно, когда не выспалась, такая агрессивность это присутствует. В общем, все, выплеснула за внимание. Не обижайтесь. Буду это, стараться запикивать свои маты. Но я думаю, это не надолго. Это на пару видео, а потом я опять забуду. Так что извиняйте. Что почти